Всем приветик. Менять будем тач на Lumia 535. Я ее разобрал уже, то есть крутил болты, чтобы посмотреть, какой там тач. Их бывает две модели, как вам известно или неизвестно. 2S и 2C. Написано это на шлейфе. Телефон нужно разбирать перед тем, как покупать сенсор. Поехали. Телефон полностью разбирать не надо, когда при заказе просто можно на том шлейфе посмотреть. Не ошибаюсь, его вообще можно не разбирать. Хотя я сниму на всякий случай.
Очень хорошо приклеен тач. Все вроде функционирует. Присобачиваем назад. Угу. Уже решил сам поставиться.
Кстати, очень классные тряпки продаются в хозяйственных магазинах. Не знаю, типа микрофибры тоже какой-то. Если удержать в чистоте, то просто идеально вытирать и пыль стирать. И не нужны специальные эти, которые для очков. Приклею тоже на B7000 его, чтобы не мудохаться со скотчем. У самого сенсора есть уже пыльник, так что все будет нормально. Все, даем немножко подсохнуть, паузу нажму. Что ж, клей подсох. Пару пылинок попало, но мы их трогать не будем. Не iPhone все же. Или Samsung на крайняк.
Ну, в принципе, все. Всем спасибо. Кому понравилось. Пока.